Да, всем привет, и сегодня мы начинаем с вами готовить на конец, я вам обещала. И сегодня, если мы свой рецепт пирога, и для начала я вам покажу, что нам понадобится. Нам понадобится самое обычное, нам понадобится самое обычное, это, просто пожалуйста. Миска. Миска, ложка. Да, Нет, вот это не понадобится. Нам, нужна чайная ложка, пожалуйста. Пакетан сода, кефир, варенье и мука. И стаканчик, в котором мы будем сейчас смешивать. Так. Так, так, я сейчас подниму. Thank you. Ребят, что нам надо? Просто сейчас. Нам еще понадобится сахар. Я не знаю, как хоркостик разбивать яйца. Разбивать яйца? сюда? Да. А где сам а Так, еще раз раз, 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 Сахар. раз, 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 Берем ложку. И начинаем сыпать. Так, пока Катя наступает, что там мне делать? Ты пока стоишь. Ты, ты пока стоишь. Я пока стою. Ты пока стой. Так, все в списке написано. Да. Костик, пока стой.

Давай, сначала давай, давай, сначала давай. Давай, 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 давай. Давай, давай, давай. Давай,

Так, вот мы сделали. Дальше мы добавляем кефир. Сколько? Одну столовую, ой, один стакан. Это есть один стакан? Да. Да. я измерила. Дальше мы берем и добавляем муку.

не, бывает некоторые, которые там... Попросил, как же отменяют, там, ты сейчас не надо будет Вот, пока как они там на глаз отменяют. Да, такие. мы насыпаем. Мы насыпаем сейчас, смотрим. Это вот это еще чудо еды. Да, так, насыпаем, первый стакан. Можно я помешаю? Мы сейчас обожаем мешать почему-то. А потом, Катя, когда мы это сейчас сделаем, покажешь зрителям. Да? Я думаю, вы поняли процесс. Разбили два яйца, добавили сахар, один и и два. два, потом кефир да. и вот это две муку. А, эти, муку. Две чашки можно специально вот эти замеряющие, а обычные две чашки. Да. Я... Так, сейчас я покажу, просто мы начинаем. Ну, я Но, может, конечно же, оказаться мало. Это вообще этой руки. Вот, мы можем добавить еще полстакана. Можно я? Подожди. Ты Слишком важные. Комки. Так. что ты говоришь Можно? <связывающие> <связывающие> да, здесь еще <связывающие> мука есть. Ты потом мешай. Мука Муки. Муки. Это страшно, мука. Да. пока ну, что ничего не стикается без камочек вот когда у меня снис вот здесь. Не... мешает мне стало еще мешать странно почему но не мешает так Будем мешать, мешать. Так, мы не, не мешай. Да? да, Мы немножко запутали. Были... Ну-ка, пожалуйста, только быстро Ищи, чтобы ничего не Нам одна столовая одна чайная ложка соды. Ну, вот. Только мы ее должны добавлять в муку, а не раз сейчас мы ее Так, вот. Я, да, вот, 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 вот. Я дядя, вот, вот, вот так вот так, не перемешать.

<свечес> Такой промок поехали. У меня жаба Так, и теперь мы варенки вместе с детством. Пора. Да, так, и вот так вот у нас получается. Вот. Я уже показывала вместе без вот этого. Вот. Так, сейчас кольца. Так, это мы пока откладываем. После сама хорошая, mm. Вот это вот все. Сейчас вот это сама. Вот это томат. вот это сейчас вот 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 так, mm. так, сейчас mm. нам будет масло. Что мы смотрим? Самый или можно более Так, хорошо, да. Используем немного муку. самая, обычная. Да, самая обычная. Да, да, Вот, мы уже это все И начинаем. Хорошо. растирать наши сковородку. По бокам тоже обязательно. И это надо не забыть, потому что если мы это все дело не сделаем, пирог Вот так вот сейчас. Сейчас мы разогреваем сковородку до 180 градусов. И заливаем в наше тесто. Сейчас залей формочку. Залей. И надеваем. И мы потом покажем, как это все получилось. Здесь вы можете нашим рецептам.